Добрый день, дорогие друзья, Чайник здесь, и сегодня я вам расскажу про Magier. Собственно, это магнитная клавиатура, которую хвалили, опять же, рекомендовали многие. Мне стало интересно, мне подвернулась скидочка на мехкейс, за что им большое спасибо. Видимо, они считают меня уже постоянным обзорщиком и клиентом их, поэтому они вот такие скидочки могут подогнать мне. Ну, в общем, мне 30% скидочка была, лично мне. Ну и благодаря этому я смог себе позволить купить эту клавиатуру. Давайте же посмотрим, что она из себя представляет. У меня Pro-версия, Professional, с, естественно, чем? Правильно, с Jade Pro. Ну и пока что клавиатурочку не открываем. Смотрим аксессуары. Запасной один свитч. Ну, хотя бы один. Очень приятный звук у него. Дубовый, пипец какой, кабель. И брендированный, ну, короче, просто напечатали. Тут название Lumen Key, Keycap Switch Puller. И все, грустно. Не самый богатый комплект аксессуаров, так сказать. Но главное, чтобы клавиатура была хорошая. Так, тут у нас сочетание клавиш, connection метод, backlight, подсветка, настройка подсветки, ресет. Ну, ладно. Так. Тут анодированный алюминий. Блин, а я думал, что это подсветка такая, так отсвечивает. Нет, они реально прозрачные, но там, видите, из-за того, что бирюзовые эти... Прикольно. Так, тут есть вот такая вот вставочка металлическая, прикольненькая, то есть по периметру клавиатуры выглядит сочно. Опять же, грани, смотрите, как прикольно отделаны, мне нравится прям хорошечно. Сзади у нас... Смотрите. Ну это красота. И это я еще не снял, да? Тут же ее можно снять? Или это прям такая штука и есть, и ничего снимать не надо? Да, надо снимать. Ну, блин, наклеечку могли бы, конечно, поровнее наклеить. Я, наверное, ее сниму. Pro-версия отличается чем? Вот этим вот интересным весом сзади, да, интересным дизайном. Корпус, по-моему, там чуть-чуть другой. Обе поддержат 8К, 0 latency, тыры-пыры. Там сэндвич, получается. Возможно, кстати, это даже лучше. Тут tray mount. Нет, наоборот, тут сэндвич, а в других магнитных типа клавиатурах, и там такая клавиатура очень похожая на вутинг, только без брендирования. Блин, интересные такие чуваки. От 0,1 до 3,5 можно настраивать активацию и RT, точность 0,01 мм, да и в принципе все. То есть вся разница скорее в материалах, отделке и так далее. Ну, на мой взгляд, ну и свечах. Об этом закончили. Как же они ощущаются? О, хорошо. Если их и подмазать, то вообще чуть-чуть надо. Кайф. Сейчас я вам это продемонстрирую тайпинг. Звучит уже хорошо. То есть я уже чувствую то, что эти гатероны смазаны хорошо с завода. Мне нравится. Так, по поводу кейкапов смотрим сразу же. Не соврали ли они насчет толщины. Итак, это даблшот. ПБТ, кейкапы, достаточно толстые на вид. Сейчас мы их сравним с другими. 1,6, 1,5, 1,6, 1,6. То есть эти кейкапы толще, чем GMK и DomiKey. При этом имеют достаточно ровные литеры, как вы видите. Есть обозначение под Win и Mac, что я считаю огромнейшим плюсом. Они толстые, хорошие и приятные на ощупь. Давайте посмотрим, что там по шумке. Итак, южная ориентация диодов, что огромный плюс. Шумка. Так, плейт тут алюминий. Шумка силикон.
Видите, силикон сэндвич, никакой PET-подложки нет. Но при этом, кстати, несмотря на то, что тут примерно такая же структура, как я имею в виду по шумке, да, примерно такая же структура, как у того же самого Мади 84, которая у меня была. Тут все хорошо по звуку, блядь. Я думаю, что все-таки металл, конструкция в принципе и свечи все-таки делают свое дело. А еще тут смазанные стабилизаторы. Господи. В стоке это одна из лучших клавиатур сейчас, наверное, магнитных. Мне не хочется мне ничего менять сейчас. Вот сейчас мне сходу не возникает такого рвотного рефлекса и желания что-то заменить. Давайте послушаем тайпинг. Напоминаю, я записываю с высоты примерно груди человека. То есть у меня висит петличка, я ее сейчас переворачиваю в сторону стола. И примерно так вы будете на таком расстоянии слышать клавиатуру. Поехали. Он чуть более такой пустоватый, конечно, звук, но он хотя бы не звенящий, не дребезжащий, ничего такого. То есть я бы сюда, возможно, сам пробел бы шумки еще чуть-чуть напихал бы. Вот Enter надо подмазать чуть-чуть. И Shift чуть-чуть подмазать. А в остальном все отлично. Чуть-чуть прям подмазать, самую капельку. И, блин, это офигенно. Это офигенно. Вот, посмотрим, что там по софту, посмотрим, как она вообще по магнитным своим функциям. Ну, вроде как, это одна из самых таких быстрых клавиатур, вот это вот все. Мне нравится, как она выглядит, мне нравится вот этот дизайн. Сверху темно-серый, посередине серый, снизу вот этот белый с полупрозрачными кейкапами на эскейпе и на стрелочках акцентными. Выглядит, вот чисто дизайнерски мне очень нравится. Мне прям очень заходит. Вот эта полосочка металлическая, прям хорошо. И вот эти CNC, вот этот вот анодированный алюминий темно-серый, прям выглядит хорошечно. Мне очень нравится. Вот такие вот дела. А с вами был Чайник. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставьте комментарии. Ждите новостей про эту клавиатуру, ждите обзор. Все будет. Со всеми другими клавиатурами сравню, расскажу, покажу. И все. Всем пока.